наш фильм о сегодняшнем дне и героической истории самой молодой армии мира – армии Республики Абхазия. 11 октября 1992 года Президиум Верховного Совета Республики Абхазия издал указ о создании Министерства обороны и Генерального штаба. Эта дата официально считается днем создания Вооруженных сил Республики, днем рождения Абхазской армии. Задача создания Вооруженных сил Республики Абхазия решалась в сложной общественно-политической обстановке и была из самых трудных и ответственных, которую пришлось решать правительству нашей молодой республики. Абхазская армия берет свое начало с отдельного полка внутренних войск. Бойцы и командиры этого подразделения в первые часы войны достойно встретили врага и дали ему отпор. Однако силы были неравными. – 11 октября 1992 года Президиум Верховного Совета Абхазии издал указ о создании Министерства обороны и Генерального штаба. Это были первые шаги к достижению главной цели – созданию боеспособной армии. Вскоре после выхода указа были разработаны и штаты Министерства обороны. В аппарате стали формироваться отделы и службы. 8 января 1993 года Президиум Верховного Совета Республики Абхазия назначил Владислава Ардзенба главнокомандующим вооруженными силами. Постепенно формировались высшие органы военного управления страны. Одновременно шел процесс становления частей и подразделений, а также формировались новые рода войск. Созданием Министерства обороны и в Абжуйской Абхазии партизанское движение постепенно перерастало в организованную вооруженную силу. В конце октября 1992 года было принято решение создавать на Восточном фронте полки и отдельные батальоны. Сформировался отдельный фронт со своим командованием. Параллельно с созданием структуры управления Министерства обороны шел процесс создания видов и родов войск. Создаются и совершенствуются военно-морские силы, силы противовоздушной обороны, артиллерии, бронетанковые и инженерно-саперные подразделения, другие виды и службы войск. Впереди ожидался ряд ответственных наступательных операций: Очамчирская, Первая Широмская, Январская, Мартовская. Успехи молодой абхазской армии чередовались с неудачными операциями. Из этого командование делало соответствующие выводы. Именно в ходе боев командиры и солдаты постигали науку побеждать. Части и подразделения абхазской армии, побывавшие в вышеназванных наступлениях, действовали успешно в последующих наступательных операциях. Так, в июле 1993 года была успешно проведена широкомасштабная наступательная операция с высадкой в Тамышах морского десанта из Гудауты. Десант совместно с частями Восточного фронта взял под контроль стратегическую трассу Очамчира-Сухум, лишив противника возможности перебрасывать войска на главном направлении. Тем временем войска Гумистинского фронта на левом фланге нанесли мощный удар по противнику. На правом же фланге Гумистинского фронта был нанесен отвлекающий удар. В результате прорыва обороны противника были освобождены населенные пункты Гума, Ахалшени, Каман, Сухум-ГЭС, Шрома. Захвачен ряд стратегических высот на Восточном фронте. К тому времени командование вооруженными силами нашей республики знало, что сильные стороны противника – это артиллерия, бронетехника и слабая пехота.
которая боялась контактного боя. И тут, соответственно, было найдено кардинальное решение – усилить артиллерийские и бронетанковые подразделения абхазской армии. С появлением артиллерии залпового огня БМ-21 «Град» мощь абхазской артиллерии резко возросла. Если до марта 1993 года грузинская артиллерия безнаказанно обрушивала шквал огня на населенные пункты Эшера, Шицкуара, Гуандра и Новый Афон, то потом стала получать достойный ответ. Велика была роль артиллерии в Юрской операции, в результате которой подразделения абхазской армии заняли основные высоты и нависли над Сухумом. – 27 сентября войска Буместинского фронта, преодолев упорное сопротивление противника, освободили столицу Абхазии. 12-тысячная группировка грузинских войск была разбита. Преследуя противника, войска двух фронтов Буместинского и Восточного вышли 30 сентября 1993 года к реке Имбур на государственную границу. Это была победа. В ходе операции по освобождению территории Абхазии от грузинских войск было захвачено более 100 артиллерийских установок различного калибра, десятки установок БМ-21 «Град», минометы, несколько десятков единиц танков и БМП, зенитных орудий и огромное количество боеприпасов к ним. Абхазские вооруженные силы в этой войне потеряли более 2000 военных, с грузинской стороны погибли до 10 тысяч человек. Это соотношение не соответствовало никаким законам войны, так как абхазская армия постоянно вела наступательные бои, а грузинская придерживалась оборонительной тактики. До сих пор для многих остается необъяснимой загадкой, как формировавшаяся абхазская армия могла выиграть войну у правительственных войск Республики Грузия, при том, что абхазов в 40 раз меньше, чем грузин. Некоторые считают это каким-то чудом, но, как известно, чудес в военном деле не бывает. Можно случайно выиграть эпизод боя, сражения, но не всю кампанию, которая длилась 13,5 месяцев. К тому же в составе грузинской армии были 3 бригады в Сухуме и 2 в Ачамчирском районе. В численном выражении это значит, что против нас воевали до 18 тысяч солдат противника. Подводя итоги грузино-абхазской войны, невозможно не отметить одно важное слагаемое успеха со стороны абхазов. Эта война была справедливая, освободительная, что сплачивало и дисциплинировало. А еще немаловажную роль сыграли боевые традиции прошлых войн с многочисленными захватчиками. Абхазам столько раз приходилось браться за оружие во имя самосохранения. И важная заповедь наших предков быть бдительными и держать порох сухим обязывает повышать боеготовность войск, закреплять качественные параметры их подготовки, укреплять материально-техническую базу вооруженных сил. Сегодняшняя военная концепция Абхазии оборонительная, основанная на принципе разумной достаточности и возможности.
Несмотря на имеющиеся экономические трудности, президент и правительство республики уделяют постоянное внимание армейским проблемам. Очень часто можно было видеть президента Республики Абхазия, первого главнокомандующего вооруженными силами Владислава Ардзенба, внесшего большой личный вклад в создание вооруженных сил непосредственно на учебном полигоне, наблюдающего за тактическими учениями. Поскольку существует угроза маленькой Абхазии, каждый гражданин Абхазии должен быть готов защищать свою родину. Поэтому без этого, когда есть армия, то меньше опасности начала войны. Я думаю, итоги будут подведены на заседании руководства Министерства обороны. Но вот первые впечатления, которые у меня были и от вчерашнего дня, и сегодняшнего, мы видим хорошую выручку солдат, несмотря на весьма непростые условия существования нашей армии. И мы видим, что самые достойные ребята служат в наших вооруженных силах. И я бы хотел обратиться вот к родителям военнослужащих и сказать им большое спасибо за тех ребят, которых они воспитали. Они воспитали настоящих патриотов, готовых защищать свою родину. Но мы все желаем того, чтобы было мирное небо, и не было никаких проблем, и чтобы эти ребята, отслужив свой срок, вернулись домой и продолжали работать дома. И в послевоенные годы абхазская армия успешно выдержала испытания, выпавшие на ее долю. Речь идет об освобождении села Лата, майской операции в Гальском районе, антитеррористической операции в Кадурском ущелье. Учитывая предыдущий опыт и задачи сегодняшнего дня, полным ходом идет реформирование армии. Так в ее состав вошло новое подразделение специального назначения. Целью реформирования вооруженных сил является создание небольшой по своей численности, но более боеспособной профессиональной армии. Вводятся смешанные формы службы в армии, срочная с контрактной. При этом большое значение отводится взаимодействию с резервными группами. Проведены двухмесячные курсы переподготовки всех офицеров Министерства обороны и резервистов. Систематически проводятся тактические и тактико-специальные учения с отражением условных сил противника. Состоялся второй выпуск в Сухумском общевойсковом командном училище. В соответствии с планом основных мероприятий по обучению, подготовке личного и командного состава были проведены тактические и тактико-специальные учения по отражению крупных морских десантов предполагаемого противника средствами ПВО, ВВС, ВМС, артиллерии, боевыми стрельбами. Отрабатывались также действия резервных бригад по тревоге. Действия войск получили высокую оценку у военных специалистов, главнокомандующего вооруженными силами Республики Абхазия.
Сегодняшняя абхазская армия во взаимодействии с резервными подразделениями, благодаря приобретенному опыту боевых действий, готова дать достойный отпор любому агрессору, которому вздумается вторгнуться в пределы нашей Родины. И при любом стечении обстоятельств Абхазия уже не будет застигнута врасплох, как тогда, 14 августа 1992 года.